Кишечными швами называется группа швов, накладываемых на полые органы, стенка которых имеет футлярное строение, то есть состоит из двух футляров: сирозно-мышечного и слизисто-подслизистого. Так как будет демонстрироваться схема шва на заднюю и переднюю губы анастомоза, нарисуем на разрезе заднюю и переднюю стенки отрезов кишки. Задняя стенка: сирозный слой номер один. Мышечный слой номер два. Подслизистый слой номер три. Слизистый слой номер четыре. Передняя стенка. Серозный слой номер один. Мышечный слой номер два. Подслизистый слой номер три. Слизистый слой номер четыре. При наложении шва матышука на заднюю губу анастомоза, так как мы ее шьем находясь как бы в просвете кишки. Первый вкол производим в правый отрезок кишки со стороны подслизистого слоя. И пройдя иглой через мышечный и серозный слои, делаем вкол в левый отрезок кишки со стороны серозного слоя. Прокалываем мышечный и подслизистые слои и завязываем узел. При этом сдавливаются заштрихованные участки отрезков кишки. При наложении данного шва на переднюю губу анастомоза имеются технические отличия, так как его мы накладываем, находясь как бы вне просвета кишки. Поэтому первый вкол производят в левый отрезок кишки со стороны подслизистого слоя. И, пройдя через мышечную и серозную оболочки, прокалывают правый отрезок кишки со стороны серозного слоя, захватывая шов мышечную и подслизистую оболочки. Узел формируют вне просвета кишки и затем его погружают внутрь. Данный шов является ручным, узловым, сирозно-мышечно-подслизистым. В соответствии с основными требованиями это чистый асептический шов, так как не прокалывается слизистая, прочный и гемостатический шов, так как захватывается подслизистая и мышечная оболочки, герметичный, так как обеспечивается соприкосновение, Исклеивание серозной оболочки. Адаптационный. После завязывания узлов соприкасаются одноименные слои отрезков кишки. Этот шов может использоваться как однорядный, так как он отвечает основным требованиям, предъявляемым кишечным швам.